подбородках видно, не бьет. Есть еще сертификат. По приглашению очень многие из вас ходили. Катя. Там крокодилов делали, браслеты делали. Короче, умнички. У вас сертификат, который подтверждает, что вы прошли этот мастер-класс, и вы можете научить другого. Итак. Да. Ай-яй-яй, вы что-то не выучили детей за период смены. Фамилии нет. Ну ладно. Итак, Аня Чедрашова. Даша Пименова. Пименова, девочки. Вау, это очень ярко. Давайте, луч славы. Приходите ко мне на мастер-класс. Это тебе. Дарья Шибаева. Настя Долгова. Дальше Аня. Юлия Титенко. Дальше Галина. Правильно. Ольга. Полина Московская. Московая. Московская теперь хорошо. Дальше есть Катя. Тришина, правильно. Передадим? Нет. Маргарита Малярова. Валентина, здоровье, учитель. Катя Павлова. Там большой. Виктория Афанасьева. Нету? Простите, что-то тряс. Итак, есть Нусов Иван. Семерочка.